Давай. Все, снимаешь? Так, у нас здесь сейчас все жрут, смотри, вот, види. Вот, все ништяк. Бля, иди нахуй. Подожди, Это дихлофос. Блядь, не хватай! Камеру так. Все пожрали. А сейчас лодка подырявится. О, нет! Я сейчас пиздец. Ой, блядь. Ебать! Пиздец. Лодка горит. вот это взрыв, блядь. Ты сделал косяк. А чего это взял? А так предупреждать надо, блядь. Ебать, не воруй. Косяк снял? Да. Ай, ай! Договори теперь. Теперь никто не ест. Мой суп. Он здесь, он цел. Охуеть, я не ожидал такого.